Бля, и стартик сейчас накинуть, да? Чтобы потом мозги не ебать. Да, кидай. Я же стартик намутил. Новый? А? Новый? Не новый, запитаться. Двигатель после ремонта. Покажи стартер. Да хули его фоткать не грязно? Я его не фоткаю, я его снимаю. Ты снимаешь видео, ебать? Да. Хуя ты. Всем будешь показывать. Full HD. Будешь всем показывать, как мы ее собирали. Как ты ее собирал? Я ее не собирал. Ты мне помогаешь, блядь. Не то, что некоторые съебались, блядь. Домой, нахуй. Я, говорит, К маме. я, говорит, устал, ебать. Ну, хуя не делал, устал. Что за человек? Бля, самое главное, что в стартере я просто капиталки завел, нахуй. Значит, это Ничего пиздец. толкнем. Да ее можно на трос посадить, свечи выкрутить. И холодную откатку сделать, знаешь, какую хуйню? Ну. Ну, свечи выкрутил, четвертую включил, нахуй, вон по птичке ее на тросу протащить, нахуй. Ну, чтобы притерлось там маленько все на холодную, а потом уже он ее заведет, нахуй. Что самое тяжелое, это первый пуск, нахуй. Это вообще пиздец. Хочешь, помогу идти? Да хули? Возьму отца машину, помогу. Можно быть? Протащить ее, нахуй. Катать чуть-чуть. Не, ну дно пиздато за этот, нахуй, замазали, да? Не знаю, блядь, долго он проживет, нет, но мой уже умер. Так, давай проверим. Я проверял, уже без пути. Нет, вот сейчас к аккумулятору подсоединить. А там масла нет. Загнется, нахуй, шатуны завернет, ебать. И капиталка уйдет, нахуй. Все, ебать. Шо, бибика, нахуй. Забирай свой двигатель. Хуй ты тут повисли. Предлагаю покурить и попить, нахуй. Посмотрим.